Всем привет, друзья! С вами снова Владимир Чайкин, Таня снимает меня на камеру, и мы снова в походе. Очень много комментариев поступает с просьбами рассказать что-то про костры, про разведение огня. Если честно, до последнего времени не хотел браться за эту тему, пытался обойти ее стороной, потому что очень многие снимают видео на тему разведения огня и так далее. Но раз так много просьб, наверное, все-таки придется коснуться и этой темы. И начать, наверное, нужно с самого начала, с самых основ. Наверное, опытным туристам это видео будет не очень интересно, хотя, может, и даже опытные туристы смогут почерпнуть какие-то маленькие нюансы и для себя из этого видоса. В общем, сейчас мы попробуем поэтапно развести костер. Попробую объяснить все максимально доходчиво, разделить все по полочкам, чтобы все было понятно. Для разведения огня нам понадобится несколько вещей. Несколько групп вещей, я поделил их на группы. Первая группа — это источник пламени, то есть то, от чего вы получите пламя или искру. Что это будет? Зажигалка, спички, ферроцериевый стержень, огниво, кусок кремния, лупа или что-то другое. Это зависит только от условий, в которых вы находитесь, и от того, насколько вы там повернутый выживальщик и хотите там экспериментировать. Лично я пользуюсь обычно зажигалкой, потому что в походах после длительного перехода, когда ты устал, у меня обычно нет настроения чиркать огнивом, там высекать искру, полчаса дуть на труд и как-то таким образом долго разводить костер, а хочется быстренько чиркнуть зажигалкой и получить уже необходимое мне тепло и еду. В общем, первая группа — это источник пламени. Мы будем разводить сегодня костер с зажигалкой, потому что я считаю, что это максимально оптимальный вариант для туристов. Следующая вещь, которая нам понадобится для разведения огня, это труд. То есть то вещество, которое непосредственно первым воспламенится от искры или пламени. Таких материалов очень много разных мнений о том, какой труд лучше, какой труд хуже. Наверное, это будет материалом для какого-нибудь отдельного видео, и мы отдельно об этом поговорим. Сегодня мы не будем на этом заострять внимание, а труд у нас будет представлен сегодня берестой. Береста просто отличный ресурс, который можно найти в наших лесах, в наших широтах, и в принципе не нужно носить его с собой и как-то нагружать лишним весом ваш рюкзак, потому что можно просто по дороге подобрать кусочек бересты, и у вас уже будет труд для разведения огня. Береста горит даже в сыром виде, вот это определенный ее бонус. То есть просто стряхиваете капли воды, вытираете ее об штанину, и она быстренько загорается. Единственный косяк бересты — это то, что она сворачивается в трубочку при нагреве и сама себя тушит из-за недостатка кислорода. И маленький лайфхак, связанный с берестой. Мне запретили говорить слово лайфхак, поэтому, наверное, я буду теперь говорить совет для добрых молодцев и красных девиц. В общем, походный совет, связанный с берестой. Чтобы она не сворачивалась в трубочку и не гасила сама себя нехваткой кислорода, можно просто нарвать ее тонкими полосками. Скажем, не поджигать одну такую вот длинную полоску, а сделать несколько тоненьких. И просто сложить их в кучку и поджечь. То есть рвем бересту на несколько тонких полосок. Тогда они друг друга сами воспламенят и не будет нехватки кислорода. Есть еще и вариант нарезать бересту на треугольники, тогда она тоже горит лучше и не гаснет от нехватки кислорода. Следующий компонент для удачного разведения огня — это растопка. В нашем случае это тонкие еловые ветки, сухие тонкие еловые ветки. Также возможны вариации на тему растопки. Это может быть и щепа, и можно стружку настругать ножом, сухую стружку. В общем, это тоненькое топливо, которое первое загорается от трута. Оно должно быть сухим и загораться быстро, и впоследствии передать пламя более крупным дровам. От растопки будут загораться уже крупные дрова. И следующий основной компонент для разведения огня — это дрова. Основные крупные дрова, которые будут давать основной источник пламени и тепла. Для дров подходят сухие деревья, то есть сухие мертвые деревья. Живые деревья с листьями или хвоей практически не горят, поэтому для костра они не подходят. Ну и рубить живые деревья — это кощунство, и делать так не нужно. Также бересту не нужно срывать с живой березы, а лучше взять с трухлявой, она будет гореть абсолютно точно так же, потому что береста не впитывает в себя воду и всегда остается сухой, в принципе. В общем, да, берем сухие дрова и можно уже начинать разводить наш костер. Давайте сейчас попробуем поэтапно
развести костер, соединим все наши компоненты и посмотрим, что у нас получится. Ну давайте еще раз перечислим все компоненты, чтобы все было всем понятно и доходчиво. Источник пламени, труд, растопка, дрова. Если вам удалось собрать все эти компоненты, то вы с большой вероятностью разведете костер. Конечно, многое зависит от качества вот этих компонентов, от того, насколько сухие дрова, насколько сухая растопка, насколько хороший у вас труд. От этого тоже многое зависит. Но вероятность разведения костра, конечно, большая, если вот вы собрали все эти компоненты. Давайте сейчас попробуем все это дело соединить воедино и посмотрим, получится у нас костер или нет. Еще одна маленькая, но довольно важная деталь, ошибка, которую я часто встречаю у начинающих туристов. Это то, что все эти ингредиенты должны быть подготовлены заранее и в достаточном количестве. То есть, когда у вас загорается труд, вы не должны там бежать в лес и искать растопку. Или когда у вас уже прогорела вся растопка, вы не должны начинать только пилить дрова, потому что, ну, тогда все у вас пойдет кувырком. И все должно быть подготовлено заранее и в достаточном количестве, чтобы вам хватило растопки, чтобы у вас было достаточно труда, чтобы он смог разжечь растопку, ну и так далее. В общем, давайте приступим к разведению огня уже наконец-то. Сначала нужно расчистить место под костер, снимаем верхний слой почвы, чтобы ничего не загорелось лишнего и мы не создали пожароопасную ситуацию в лесу. Про выбор и подготовку места для костра тоже, наверное, снимем отдельное видео, мне кажется, что эта тема довольно важна. Сначала кучкой укладываем бересту, то есть наш труд, и сверху кладем немного растопки, совсем чуть-чуть, чтобы труту был воздух для того, чтобы он мог разгореться нормально. В растопку кладем максимально тонкие веточки, которые можем найти, чтобы они первые воспламенились. После того, как занялись самые тонкие веточки, можно подкидывать растопку уже более толстую, которая будет непосредственно передавать пламя для больших толстых поленьев. Главное делать все постепенно и не кидать всю растопку сразу, иначе можно завалить, так сказать, костер, и у огня не будет доступа кислорода, и он погаснет из-за того, что слишком много веток навалено на пламя. Когда растопка уже разгорелась и занялась пламенем, можно подкидывать основные дрова. Ну вот, друзья, у нас все получилось, костер горит, у нас есть тепло, можем готовить еду, есть свет в ночное время, это тоже довольно важно. И, конечно, костер — это неотъемлемый атрибут большинства походов. Надеюсь, у всех у вас будет получаться разводить огонь, когда вам это необходимо. Желаю вам хороших походов и побольше путешествуйте, друзья, это реально круто. С вами был Владимир Чайкин, Таня снимала меня на камеру. Подписывайтесь на наш канал, подписывайтесь на нашу группу ВКонтакте и ходите в походы, друзья. Всем пока!